Як відпочивають справжні чоловіки під час уікенду? Ви дивитесь програму Стадіон і я є ведучий Віталій Порох. Мої вітання. Клуб Юніон 4 х 4 в честь дня свого народження організував черговий трофірейд по бездоріжжям Харківщини. Учасників перевірити своїх залізних коней на міцність та довести, хто краще за кермом, як завжди, хоч відбавляє. 10.30 ранку. Центр селища Бабаї. Учасники збираються для реєстрації та завантаження карт GPS, за якими будуть обирати свій маршрут під час змагань. Чимало місцевих мешканців прийшло подивитися на автоучасників. Більшість таких автівок не зустрінеш просто на вулиці. Сьогодні приїхало більше 20 екіпажів, які будуть соревнуватися і покажуть, хто з них лучше на сьогодні. Яка Програма Програма дня простая. Зараз ми виїжджаємо на місце старту. Там з інтервалом в одну минуту всі машини стартують і уходят в поїзд точок, які нанесені на дерев'яні. Uh, у екіпажі є их координати. Вони повинні їх знайти, рядом с ними сфотографироваться вместе з машиною. Ну і в кратчайшее время повернутися обратно. Повернути. Хто собере більше точок за коротке время, тот і виграв. У кожного учасника свій секрет до перемоги. А сподіватися лише на добрий позашляховик замало. Но секретом успіху, мабуть, є не тільки. с автомобиля. Если посмотреть на всю линейку тех, кто приехал поучаствовать на этих соревнованиях, то есть здесь очень сильно заряженные машины, которые лифтованы. У них очень дорогая резина, предназначенная только для движения по грязи. Но мой, мой личный опыт показывает, что если я езжу на своей Шевроле Ниве, не на очень грязевой резине, то можно завоевывать первые места, что происходило неоднократно, не потому что... самое главное це стратегія і тактика, которую нужно разработать. Как точку взять, как к ней подъехать, як ты з нею будеш уїжджати, какие способи для цього і уловки. Це вже, звісно, секрет мастерства пілота і штурманок, которые участвуют вместе со мною в соревнованні. Старт вже проходив поблизу траси в лісовій зоні. Учасники стартували з інтервалом в одну хвилину і роз'їжджалися по власне обраному маршруту. Готував долго машину? Рик. Готовал рик. Много коштів. Главное настроение а подготовить машину легко. Ну, финансы. Что самое приваблюет в этом спорте? Экстрим. <laughs> Адреналин в <кровь> и погнали. <laughs> машину готовили недолго. Мы только вот первый раз в таких соревнованиях. Ну, хотим просто попробовать, как это получится. Может, будем дальше участвовать. У змаганнях приймають участь зовсім не схожі люди по буденному життю, але їх всіх об'єднує жага до подолання перешкод на кремезних авто. Дане направлення спорту зараз весьма активно розвивається, в нього вливається доволі багато різних людей. Судя по нашому клубу, по іншим клубам, видно, що достатньо різні люди приходять в це рухання. Це і юристи, це і бізнесмени звичайні. и просто люди, у которых есть возможность ездить на таких машинах. Им интересно попробовать свои силы, попробовать свои машины. Плюс им интересно общение с людьми, общение с природой. Это объединяет их по духу. И они всеми силами пытаются помочь развитию этого направления. Что-то предлагают свое, что-то привносят свое. Активно участвуя во всех там, соревнованиях, других мероприятиях, они поддерживают этот спорт и привлекают новых участников данного спорта. Можно сказать, что любовь данных людей к некоторому риску, некоторому авантюризму, а также любовь, даже не любовь, а желание доказать, что что-то можно преодолеть, что кажется непреодолимым. То есть люди слабые духом не приходят в такой спорт. Жінки не лише дозволяють своїм чоловікам приймати участь в змаганнях, але і допомагають займати призові місця. Галіна, скажи, пожалуйста, як ти относишся к заняття мужа хобі? Ну, якщо б він поменше проводив з вот своєю другою жіною, навіть було б бы немножечко лучше. Чому саме їздиш з ним? Подобається чи є якісь інші причини? Подобається. Чим саме? Ну, вот цей грязний салон, душна атмосфера в лісу. Вот это влетающие вокруг вещи. Вы сидели когда-нибудь вот там сзади? Что чувствуешь, когда человек перемагает? Пока еще не знаю, как это. Что наибольшее было? Наверное, близость с мужем. Ты его начинаешь больше понимать, почему его тянет под вот этот автомобиль. Олександр, ведущий автопрограммы «Бардачок», Побувавши неодноразово в якості учасника на подібних змаганнях, зовсім по іншому почав відноситися до своїх програм. Клуб Юніон 4 4х4» в Харкові це один із перших недорожних клубів. У нього доволі велика історія і спортивна історія. Я з ними соревнованиях, соревнованиях. в місті був на соревнованнях, всеукраїнських соревнованнях, українських це то не «Міра в трофі. По-моєму, з цього якраз все і починалося. І от заметив. Люди были другие в основном на самом деле. Практически никого из тех, кто был вот в самом начале, здесь нет. Один-два человека. Но атмосфера не меняется. Атмосфера остается та же самая. Это атмосфера дружбы, это взаимопомощь, это соревнования между членами клуба. Обязательно, конечно же, тоже каждый хочет быть победителем, но при этом это по-доброму. Это без напряга, без надрыва. Это вот хорошее времяпровождение, плюс, ну, я считаю, драйв. Ким ти себе тут більше відчуваєш, автором програми чи учасником також змагань? Пробував поучаствувати, не успіваю робити програму. Тут приходиться вибирати одне з двох. Звісно, зрители зрителем, но так як знаходишся внутрі автомобіля, то ти все все одно через себя це все пропускаєш. Всі ці точки, всі ті узкості, які місця, ця допомога, цей буксир і так далі, все одно через себя пропускаєш. Ну, зритель, так, да, але хочеться поучаствовать. Будь ласка, ти коли створюєш свою програму, і вже після того, коли ти побував в салоні, ти по собі замітив, чи змінився текст програми, чи змінилося ми відношення після того, як ти не просто як... Подываюсь с этой стороны. А ты сам побыл там и уже это тогда... все изменилось в программе? Конечно, если вот когда только начинала до репортажа в вот, таких недорожных покатушках, это действительно было впечатление зрителя. А теперь это вот впечатление стараюсь давать зрителям программы, впечатление изнутри, чтобы они тоже прочувствовали немножечко вот этот вот жесткий ритм, это тягу к победе, вот волю к победе, эту вот ту самую взаимопомощь. Она меня очень сильно привлекает во всем внедорожном движении, когда человек бросает все, там свой первый место на который он реально шел и начинает вытаскивать товарища из глубокой задницы, в которую тот попал. И тратит на это час, два, три убивает, и, и бывает, что товарищ, который он вынимал, его опережает в результате. Но это воспринимается абсолютно адекватно, абсолютно нормально, ради этого люди сюда едут. Что ж до самых побежцев, то они сегодня заслуженно отрымали почести трофеи. Меня зовут Галаят Михаил, моего штурма зовут Вера, это моя супруга, моего сына зовут Саша он тоже активный участник. Это у нас семейное. На этих соревнованиях день рождения этого клуба мы заняли третье место. Могли, конечно, занять и второе место, но всегда э, спортивная борьба – это компромисс, поиск компромисса. Потому что по дороге у каждого, и как и у нас в том числе, может случиться с автомобилем, с людьми. И если ты не будешь оказывать ему помощи, э, ориентироваться только на победу, то она рано или поздно, как и удача в жизни, может от тебя отвернуться. Поэтому э, нам, например, по, по дороге пришлось оказывать помощь периодически участникам темы и так далее. Но, и, безусловно, это отнимает определенное время. И по итогу э, получается или третье, или второе место, или первое даже иногда, не зря на то, что ты оказываешь помощь. Какие планы на майбутнее? Планы на будущее, ну, грандиозными сказать, наверное, не будем, но э, впереди еще два этапа Кубка Восточной Украины. На двух мы участвовали. Э, в этом кубке участвуют много спортсменов со всей Украины и есть шанс занять призовые места у нас на оставшихся двух гонках. Хотя в первых двух мы не заняли ни первого, ни второго, ни третьего по той или иной причине. Ну, в основном техника подвела. Ну, мы сегодня, скажем так, сегодня до двух часов ночи мы немножко ремонтировали свою машину и подумали, что мы ее не сильно будем убивать, как мы обычно это любим делать. Занимаемся этим уже второй год. Машина наша, видавшая виды, замененная практически все но на оригинальные УАЗовские запчасти, и поэтому мы старались не сильно Насиловать свой автомобиль, и мы были так, так как мы всегда выступаем в четвером, но сегодня вдвоем, поэтому решили без фанатизма. Но не вышло. Без фанатизма мы не умеем, ехали, рубились по полной, ну, потому что вдвоем и немножко жалели машину. Еще и пытались обкатать и посмотреть, как работают новые запчасти, есть ли смысл переходить на них, или же вернуться к старым, ну и проверенным. Ну, тест прошел. Разберем, посмотрим, там будет видно. Только из-за этого, наверное, второе место, потому что пытались выяснить, как работают запчасти новые, которые поставили. Все понравилось, трасса могла бы быть посложнее, но сегодняшняя, эта неделя, предшествующая соревнованиям, внесла коррективы. Сложные точки подсохли, грязи было не очень много, хотелось бы больше. Ну, лес очень интересный, много поваленных деревьев, которые было интересно преодолевать, объезжать. Где-то на пролом, где-то хитростью какой-нибудь, но старались. Соревнования прошли очень замечательно, в очень теплой дружественной атмосфере. Мы приехали сюда, чтобы победить, и нам это удалось. Надеюсь, что в, будущем, в ближайшем будущем я стану членом этого клуба, и все совместные мероприятия мы будем, все совместные все мероприятия этого клуба буду посещать. Сегодняшние соревнования прошли достаточно успешно, э, при участии 21 машины. За все мероприятие произошло две поломки больших. Одна поломка привела к тому, что машина финишировала на 37-й минуте. У них было сломано сцепление. Э, а у вот другой было пробито колесо достаточно большим сучком. Вот, половина машин нашла все точки и финишировала в свое время. Остальная часть машин пришла вовремя, но с неполным набором контрольных точек. Эти соревнования отличались тем, что они были достаточно простые, рассчитанные на максимум 6 часов времени. Трасса представлялась собой пересеченная местность в лесу, с различными дорогами, колеи, не колеи, родники. То есть люди увидели разную... Трасу. Ну і само соревновання ж приурочено на дню рожіння клубу. Поэтому оно як праздне. На цій приємній ноті програма стадіон завершена. Я з вами до наступного тижня і обіцяю, що ми ще неодноразово повернемося до змагань клубу ЮНІОН 4 х 4. Побачимось.